Всем привет, и вы на канале Все с Денчиком. А я решил поменять ремень ГРМ. Ну, он вроде путевый, ну 60 тысяч прошла. Вот, это вторая была замена, сейчас третья. Вот. Откручивать тут стоял вот такой. Получается, подушка такая стояла. Снял колесо, снял защиту вот такой. Вот. Сейчас буду снимать вот это. Но обязательно надо снять фильтр воздушный. Снять, и лучше бы вот так, как у меня, вот подкрасить под это, чтобы знать точно, где метки. Так-то метки вот они. Но я еще поставил сверху, чтобы узнать. Сейчас откручиваем вот эту штуку, как говорится, и снимаем вот эту крышку. И дальше мы будем менять помпу. А там увидим, что дальше. Чтобы снять вот эту штуку, там она крепится к этой, надо вот так вот смастерить. Тут головка на 15. Вот такой ключ длинный. И только я этим только открутил. Сейчас откручиваю шкив с помпы. Ну, у меня получилось открутить вот таким на 45. Потом снимаем крышку и снимаем все ремни. Там сливаем, снимаем помпу, там будем сальник менять. Но я все покажу постепенно. Все, поменял я ролики. Вот это слева он натяжной. Вот тут есть под шестигранник, его оттягиваешь туда. Это просто ролик. Меняется, я думаю, сложно. Вот. Ставишь тебе ролик. Вот этот, он уйдет чуть сюда. Сначала эту сторону натягиваете, вот под ролик подтягиваете, а потом его чуть поворачиваете и одеваете. И если ножки внизу одеть, он никуда не уйдет. А дальше все автоматически одевается. Запоминаем. Сначала ставим на нижний вал, потом на ролик сюда. Это уйдет чуть-чуть вот так где-то будет. Одеваем, поправляем, одели, все, она никуда не уйдет. Вот. Потом одеваем на этот ролик, его оттягиваем сюда и надеваем на это. Все, закрепили, 2 круга прокрутили, посмотрели, если метки там и там все совпадает, все отлично. Собираем дальше. Сейчас поставлю нижний вал. Вот этот. И пойду все собирать потихоньку. Снятие помпы происходит с правой стороны по ходу движения. В радиаторе стоит кран. Сливаете антифриз. Вот. Потом откручиваете болты по кругу. Просто выдергиваете. Сейчас покажу новую помпу, как она выглядит. Вот такая фирма я взял. Долг смотрел по интернету. Вроде бы как. Ну, на нее больше говорят, что хорошая фирма. Взял вот такую. Сейчас покажу, какой ремень взял. Оригинал стоил 4900. Но я ремень взял вот такой. Вот такой ремень взял. С роликами сразу. С роликами вот так они лежат. Посмотрим, что он тебе покажет. Первый ремень у меня был, вот он.
Вот он. Ну, честно сказать, отходил я 60. Я не помню, что за фирму я брал. Но отходил я. Взял я, что-то написано. Континект какой-то. Ну, вообще в идеальном состоянии. 160 точно не порепано. Ничего. Что ролики? Ролики тоже в идеальном состоянии. Все, смазка на месте. Ну, вообще, еще 1020 отходил бы. Смело бы. Ну, лучше поменять. Я точно не знаю, есть выточка поршневой в этих данных. Автомобиль порвется, натворит дело. Клапана погнет. Ну все, разбираю дальше. Сейчас буду собирать. Ну, собираем, как всегда, тоже последовательность, что и разбирали. И я на этом, наверное, закончу свое видео. Всем удачи с таким движком, Opel. Не бойтесь сами влезть, ничего тут такого страшного нету. Да, много болтов крутить, разбирать тут все. Ну, лучше самому, чем давать деньги. Я не знаю, правда, неправда. Ремень с помпы и с роликами около 5000 стоит, я думаю. Лучше самому поменять. Ну все, до скорых встреч. Увидимся. Если что-нибудь я еще тут такое найду, что вам показать, я обязательно включусь, покажу. Ну а так, все, счастливо всем. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите. Буду рад ответить на все вопросы. Всем привет, вы на канале Все с Денчиком. Хочу заменить ремень ГРМ